прекрасно знаем, что наша новооскольская молодежь самая талантливая во всех отношениях. И в спорте, и в творчестве, и в учебе. Ну и, конечно же, совсем недавно, буквально 1,5 года назад, наши ребята организовались, я имею в виду шумных детей, видеостудию «Шумные дети», стали себя проявлять очень ярко, активно участвовать во всех областных мероприятиях, я не говорю уже про районных. И в этом году видеостудия «Шумные дети» заняли 1-е место в молодежном интернет-конкурсе социальных видеороликов и мотивационных постеров на тему здорового образа жизни «Я на спорте 31». Давайте поаплодируем, поздравим ребят, пожелаем им дальнейших успехов. Представители, пожалуйста, прошу вас, пройдите на сцену для награждения. Шумные, шумные, скорей, скорей, скорей. Поаплодируем. Также у нас грамота Далуда Виолетти за участие в молодежном интернет-конкурсе социальных видеороликов и мотивационных постеров на тему здорового образа жизни «Я на спорте» как участнику. Ну что, шумные, пошумим? Пошумим!